Cette affaire de corruption, qui remonte à la Seconde Guerre mondiale, est oubliée depuis longtemps dans la Russie d'aujourd'hui. Les documents du procès sont encore classés dans les archives, mais l'affaire serait probablement demeurée méconnue sans un incident survenu à l'aéroport de Kishinev peu de temps après la guerre. Ребята, идем. Давайте тут остановимся. Положите свои вещи. Все, Марина, иди ко мне. Ребята, хватит бегать! Остапенко, прекрати! Здравствуйте. Здравствуйте. Ребята. Спецподразделение. Почему подразделение? Мы на всесоюзный сбор улетаем. А вот это? Это пеленгатор. Разрешите? Конечно. Охота на лис. Новый спорт. Новый спорт, говорите? Ну да. Ребята! А я в него уже несколько лет играю. А вы спортсмен? Да нет, скорее лиса. Ребята! Я пилотом! Девочки, Маша, Катя! Вы что? Я пилотом! Сапенко! Тимур, смотри, деньги! Отставить, товарищ майор. Государственные средства по ветру, а вы тут застыли. Немедленно организуйте сбор купюр. Товарищи, все поступаете в распоряжение товарища майора. Деньги! Ни одна бумажка государственных денег не должна пропасть. Выполняйте. Пионеры, ну-ка, Давайте, ребят, поможем, социалистической родине. Transporter une valise remplie de billets de 100 roubles sans papier et sans mesure de sécurité est une grave violation des règles de procédure. L'homme à la valise se présente comme étant le capitaine Yuri Konstantiner, chef du contre-espionnage de l'unité de génie militaire UVS-5. Tout à coup, le téléphone a sonné. Au bout du fil, quelqu'un a demandé à parler au chef de la police du transport. Quand il a entendu l'histoire, il a immédiatement libéré Konstantiner en lui remettant l'argent. En fait, l'unité UVS-5 n'existe pas. Elle sert de couverture à une bande d'escrocs qui n'a pas froid aux yeux. Ils se sont attribués grades militaires et médailles, et ils ont reçu des indemnités de guerre en Allemagne occupée, ce qui leur a permis d'amasser des millions de roubles. Pendant que le reste du pays est victime du régime de Staline, ils ont créé un vaste syndicat du crime, dont l'influence s'étend dans tous les territoires de l'ouest de la Russie. Ils ont rassemblé quelques individus et se sont décorés d'insignes en prétendant former une unité militaire. De nos jours, ce serait difficile, mais faisable. Sous Staline, c'était carrément impossible. Ces hommes avaient des protecteurs influents. Слышь, деревня, убирай кобылу! Да не могу я его брать, у него копыта застряло, мы не можем идти. Немцы фронт прорвали! Убирайся нахер отсюда! Кто у тебя там? Здравия желаю. Товарищ командир, у меня здесь баран на хромой кобыле, и вон те вон застряли. Ладно. Так, пойдем. Как это так? Сейчас здесь танки пойдут. Людей уводи. Есть. Так, парень, давай, собирайся, уходи отсюда. Нет, Чего значит нет? не пойду никуда. Ну, пошел. Уходим отсюда! Все уходим с моста! Les incidents impliquant des escrocs se faisant passer pour des ingénieurs militaires surviennent dès les premiers mois de la guerre. Les routes et les ponts endommagés par les combats représentent des obstacles de taille pour l'armée rouge qui bat en retraite. Elle compte sur ses unités de construction pour rétablir la situation au plus vite. Да. Веселая у нас война получается.
En septembre 1941, l'ingénieur militaire de classe 2, Nikolai Pavlienko, est en affectation temporaire dans la région de Kalinine. Ни мостов, ни дорог, ни окопов. Даже лопат у солдат нету. Вместо лопат в руках приказы, а ты с бумагой-то много навоюешь. Людвиг! Людвиг, ты что ли? Братишка, стой, стой! Ты откуда же ты? Людвиг! Сухое принеси! Давай, давай, Людвиг, накрой. Ну, что такое? Ты жив? Ну? Avec un pays plongé dans le chaos et l'anarchie, il incombe aux services de sécurité de l'État de faire régner la discipline au front. C'est la responsabilité conjointe du service de contre-espionnage militaire, le SMERSH, et du commissariat du peuple aux affaires intérieures, le NKVD. Ну ты чего? А? Ты чего жопой крутишь, Павленко? А? Ты же наш сотрудник с 2006 года, я ж тебя помню. Я тебе простое дело доверяю. Саботаж налицо. Этого фрукта арестовать и допросить, как полагается. Кто там с ним был в его преступном сговоре? Не могу я, товарищ оперуполномоченный. Я в командировку уезжаю. И потом не могу я. Земляк это мой. Ну-ка, читай. И вслух читай. Говорят, что среди большевиков нашлись люди, которые не считают возможным применить оружие лазутчикам. Я считаю, что если такие люди имеются среди большевиков, то их надо уничтожить в первую очередь, ибо они опаснее немецких фашистов. Подпись, падла, читай. Товарищ Сталин. Так что я тебя сейчас шлепну не просто так, а по личному приказу товарища Сталина. Почетно будет кулацкая морда. Так точно, товарищ оперуполномоченный. Почетно. Молодец. Молодец. Сметливый ты, Коля. За мельника папу еще свое не отработал. Ce n'est pas la première fois que Pavlienko subit des pressions du NKVD. Dans sa jeunesse, il a accepté de servir d'informateur pour le service de renseignement de l'État afin d'éviter l'emprisonnement. Il croyait cet épisode oublié depuis longtemps, jusqu'à ce jour. Il avait été accusé selon la disposition de la loi des épis du 7 août 1932. En quoi consistait cette loi? Quel que soit le montant d'argent volé, même si c'était aussi peu que quelques épis, on risquait la condamnation à mort devant le peloton d'exécution. C'est ce que cette loi prévoyait. Sous le faux prétexte d'une réaffectation temporaire, Pavlienko déserte le front accompagné de son ami Ludwig Rudnichenko, originaire du même village. Il n'est pas pressé de regagner son poste. Il sait que le NKVD se montrera impitoyable envers lui. Два сокола ясных вели разговоры, а соколов этих люди все узнали. Первый сокол Ленин, второй сокол Сталин. Вот, Тома, этот сладкий цветок тебе. Спасибо. Как настоящий. Коль, А ты мне что подаришь?
Ну, покажи. Ты прям умелец, Людвиг. Ладно. Я однажды штамп из каблука вырезал. Ну, так потом себе билет в кино печатал. Слыхала я про эти билеты. Я тебе что-нибудь стоящее подарю. Так, чтобы на черный день, и чтобы продать можно было. А? Вот такой я человек. О, а это кто? Знакомый наш. Жених мой. Мы с ним в госпитале познакомились. Немцы пришли, и мы бежали вместе. Юрий Константинер. Бывший авиатехник и бездомный Юрий. Слышь ты не на своей грядке пасешься. Павленко. Людвиг, на секундочку. Мы сейчас придем. Людвиг. Ты что ждешь? Людвиг. Ты что бузишь? А? Хочешь, чтобы Томка нас всех с потрохами выдала, что ли? Коль, не бзди, а он такой же жених, как и я. Ты же сам говорил, последние денечки гуляем. Чего? С чего ты взял, что последний? Зинка говорит, что беременна. Нам теперь здесь всем выживать надо как-то, Людвиг. Золотые твои слова. Ты что, подслушивал, что ли? Коля, да он же шпион! Поговорим? Сядь, Людвиг. Когда мы отступали, по нашим дорогам немецкие диверсанты под наших же связистов работали. Так вот, пока их не повязали, не столько всякой херни успели натворить. На наших дорогах всякого бывает. То свой, то чужой. Сразу как-то не разберешь. La situation est devenue extrêmement délicate. Pavlienko et Konstantiner sont probablement tous deux recherchés par leurs unités. S'ils se font prendre, ils seront accusés de désertion et jetés en prison. Ils doivent trouver une solution au plus vite. Une fois revenu à la raison, Pavlienko a réalisé qu'il serait traduit en cour martiale s'il rejoignait son unité. Il fallait qu'il réfléchisse. C'est en voyant de l'équipement militaire qui traînait qu'il a eu cette brillante idée. Ты что, всю ночь не спал? Я придумал, Людвиг. А похмелиться есть что? Слушай, если бы они были в форме строителей, выкрутились бы. Кто они? Немцы эти, про которых жених рассказывал. Еще веники запаривают, что ли? Вот такой каблук для печати конторы подойдет? Нормальный каблук. Что за контора-то? Строительная. Строительная контора. Управление военного строительства. УВС. Смекаешь? Я ведь до войны строителем был. Ты посмотри еще, что творится. Что с дорогами. Сколько техники брошенной. Ну, смекаешь? Смекаю. Ну вот то-то. Вот и твори давай.
Понял, что? Конечно. УВС. Номер 5. Хорошо. Ты мой сапог не видел? А, да. Мародеры. Il s'agit d'un plan audacieux. Mais Pavlienko est conscient que dans les circonstances, l'armée a désespérément besoin d'une unité capable de mener à bien des travaux de construction. Il est possible d'obtenir un statut légitime en se faisant passer pour une sous-division de génie militaire à proximité de la ligne de front. En plus de fabriquer une fausse estampille, ils doivent se procurer des uniformes militaires au marché aux puces et parvenir à obtenir des permis de travail. Après avoir contrefait les documents nécessaires, Pavlienko se rend au bureau du commandant militaire de Калинин pour ratifier la création de l'unité. Да. Имущество-то у нас как в первом колхозе. Обещали обоз подогнать. Чё кляча тут только одна? Сам ты кляча. Я его с усадьбы композитора Чайковского свел. Серьезный конь. Ты где этого деятеля откопал? На рынке. Это Наиль. Это он нас форму обрадовал. Ага. А чё сразу майора? Попроще ничего не нашлось? Так твой друг сказал, так солиднее нужно. Так это я про колонну говорил. Про технику. Нам под строительную часть косить надо. Так, ладно. Чеглов, погазуй здесь и посигналь. Для солидности. А вы туда-сюда покатайтесь, как будто целая армия входит в город. Понятно? Надо суеты побольше, ребята. Суеты. Я пошел. Погоди, погоди. Ага. Погоди. Давай, сало не забудь. Ага. Ребят, пацаны, суеты побольше. А? Будет тебе суета. Дипломатизм не забудь. Ну чё? С Богом. С Богом. С Богом. Да чё ты крестишь, бусурманин? Заводи, Наиль. L'enthousiasme manifesté par Pavlienko, ajouté au présent qu'il offre à ses supérieurs, suffit pour lancer les opérations de l'unité UVS-5. Le commandant de Калинин accepte même de fournir du personnel militaire en convalescence à l'unité de génie de Pavlienko. Pavlienko et ses acolytes ont réussi à exploiter les failles et les lacunes du système socialiste. Ils ont appliqué les méthodes de gestion capitaliste les plus radicales de l'époque. Ils agissaient essentiellement comme une entreprise capitaliste. Les premiers contrats de l'UVS-5 consistent à construire des bunkers et à creuser des tranchées. L'empressement de Pavlienko à remercier ses clients permet de huiler les rouages, tandis que la rémunération devient rapidement une motivation supplémentaire. То у тебя печать какая-то неправильная. Ну, неправильная. Виноват. Капитан, у тебя здесь наркомат обороны значится. А должно быть наш родной Гушодор. Слыхал про такую организацию? Так точно. Так... Ну, с этого времени будешь договариваться с НКВД. А что ты улыбишься? Так, товарищ уполномоченный, сами понимаете, мне теперь радости привалило. Молодец.
La confusion entourant la responsabilité de la construction des routes joue en faveur des fraudeurs de l'unité UVS-5. Au début de la guerre, certaines unités de génie militaire relèvent du commissariat du peuple à la défense, tandis que d'autres dépendent du NKVD. Le NKVD a créé sa propre organisation responsable de la construction des routes et des ponts appelée Gushodor. Les officiels du service de sécurité leur allouaient des fonds additionnels afin de rehausser leur propre statut au sein du système. Ils ont multiplié les obstacles bureaucratiques pour nuire aux unités de génie militaire. Ainsi, au printemps 1942, les opérations de construction de routes de l'armée étaient complètement désorganisées. Вот так вас, красных командиров. Раз, два и дамка. Что, Коля, теперь у нас с тобой будет новое начальство. Уполномоченный твой барахлишко взял. А это что означает? Шустрый ты, Юр. Только это ничего не значит. Любишь ты в дамки играть. Только в жизни, Юра, правила сейчас другие. Уполномоченный этот золото у тебя взял? Ну? А расписку нам за него не отдал. А как тебе? Вот этот подряд. Подряд хороший. Сколько километров отсюда? 200 с гаком. Родниченко! Чё тебе? Слышал? Ничего тебе, а я! Давай, собирайся. Ты же вроде обещал нас прикрывать, а сам в самое пекло суешь, а? Давай. Так я ж... Ничего. Все равно из Калинина скоро придется уходить. Ну что, расселись? Давай, живо! Горик, вставай давай. Comment cette unité a-t-elle pu se former et durer aussi longtemps? Cela soulève énormément de questions. Peut-être que le NKVD était là-dessous. C'étaient peut-être tous des agents secrets du NKVD. On peut inventer des versions toutes plus fantastiques les unes que les autres. Mais en réalité, ces individus n'étaient rien d'autre que des fraudeurs extrêmement habiles, doublés d'aventuriers qui connaissaient la psychologie humaine et qui étaient capables de mettre sur pied une organisation fonctionnelle. Ну что, авиатехник, забыл, как это делается? Я тебе зачем спирт дал? Чтоб ты детали протирал. Смотри. Тихо. Тихо! Не тряси. Работает. Авиабаза 12-я, ответьте селезню. Какой селезень? Кто говорит? Плохо вас слышу! 12-й прием. К вам выдвигается строительная часть. Как поняли? 12-й прием. К вам выдвигается строительная часть. Приказ принять под свое командование. 12-й. Вас плохо... Собирай. Tout à coup, une unité de construction et de pavage de route est arrivée. Les secrétaires des comités régionaux du parti ont accueilli Pavlienko avec joie. Il ne faut pas oublier que tout était détruit. Il arrivait au bon moment et ses hommes travaillaient bien. Nikolai Pavlienko et Yuri Konstantiner s'assignent des rôles. Pavlienko est responsable de gérer les travaux de construction, tandis que Konstantiner est chargé de la sécurité. Pendant que les troupes de combat libèrent les villes européennes une à une, Pavlienko et Konstantiner versent des pots de vin à un nombre toujours grandissant de hauts fonctionnaires.
En mai 1945, l'unité UVS-5 entre dans Berlin avec l'armée rouge. Pavlienko arbore déjà des épaulettes de colonel et son unité compte plus de 200 hommes. И не надо быстро, надо аккуратно. Поставь его. Бери ящик. Что с вагонами? Будет 8 штук. Мало. Ну где я тебе больше возьму? Так, а что в ящиках? Забирай это. Что в ящиках? Картины. Толкнем их в Польшу. Я нашел настоящий ценник для живописи, они... Selon un système bien établi, Pavlienko verse un important pot de vin au commandant militaire de Berlin, ce qui lui vaut en retour l'autorisation informelle de transporter son butin de guerre. Mais les relations sont de plus en plus tendues entre Pavlienko et Konstantiner. Значит, золото и марки меняем в Гродненском банке на советские рубли. Половину обмениваем. Почему половину? Потому что половину. Коля, мы победители. Победитель получает все. Коля, у нас законные права на репарацию. Пускай платят, суки. Это кто? Да ну его, сволочь старая. Кто это? Плотнее там, плотнее. Ну, наши ребята помяли его девку, я не знаю, кто она там, дочка, внучка. Что? Коробки потом коробки, сначала картины. Я не понял. Что? А, ну она припадочная оказалась. В общем, копыта отбросил. Теперь это ходит, скулит здесь. Жалуется всем. Гоните его! Юра! Слышишь? Ты прогони! Юра! Что? Юра! Что? Мы же вроде не бандиты, а, Юр? А кто? Репараторы, Юра. А? Виновных сам расстреляешь? Или под трибунал отдашь? Не, если ты сейчас ко мне за помощью, даже не обращайся. Боюсь, откажу. Рука дрогнет в ответственный момент. Своих братишек палить. Как вернемся, разбегаемся. Вот где. Только мне нужны еще вагоны. Отец не умел оставаться равнодушным. Mon père a toujours été un homme sensible. Il n'était pas différent à Berlin. Il avait des principes. Quand il a appris qu'un soldat avait violé une Allemande et que tous les autres étaient au courant, il a fait exécuter le coupable devant les troupes. À son retour d'Allemagne, Pavlienko donne l'ordre de démobiliser son unité, mais auparavant, les hommes ont reçu des médailles de la part du bureau du commandant de Kalinin. En tout, 230 médailles ont été décernées. En fait, la plupart des soldats de l'unité UVS-5 n'ont jamais su qu'ils servaient sous un faux commandement. Pendant ce temps, les imposteurs vendent leur butin de guerre et décident de prendre chacun leur chemin. Mais Pavlienko manque de chance. En raison de la dévaluation du rouble en 1947, il perd presque toute sa fortune. Что с тобой, аппетита нет, что ли? Муку. Ну, 100 грамм у нас есть. Че на работу не пошел? Обойдутся. Пап, дядя Юра приехал! Ну, вы принимаете гостей? А вот аппетит пришел. А? О! Дело у меня к тебе. Сначала выпьем, я тебе все растолкую. И за дело. Konstantiner propose à Pavlienko de se lancer dans une entreprise semblable à celle qui leur a si bien servi pendant la guerre. Mais cette fois, il bénéficierait d'une protection très importante, le toit, comme il l'appelle. Son ancien associé se laisse facilement convaincre. Un mois plus tard, la famille Pavlienko déménage dans la ville de Lvov. Ici, les fraudeurs sont de nouveau réunis sous le même acronyme que pendant la guerre, UVS-5.
Le chaos et l'anarchie qui règnent en cette période d'après-guerre dans les territoires de l'ouest de l'URSS procurent un sentiment de sécurité aux hommes de Pavlienko. Les affaires sont florissantes et rapidement, l'unité UVS 5 ouvre des divisions en Estonie, en Biélorussie et en Moldavie. Pavlienko avait bâti des relations avec des officiels du gouvernement et de l'armée, des particuliers, des officiels civils et des commissaires militaires, essentiellement grâce à la corruption. Dès qu'il sentait que quelqu'un pouvait se laisser corrompre, il commençait par lui offrir un repas, du bon vin et des cadeaux. Il s'agit parfois d'un pot de vin, ou du charme de Constantiner, ou simplement de l'autorité qu'inspire l'uniforme. Pavlienko sait s'y prendre pour obtenir ce qu'il souhaite. Il établit des relations de plus en plus élevées dans la hiérarchie, particulièrement en Moldavie. Ты прям дождаться не можешь. Так, погоди, Людвиг. Сейчас все придут, все вместе выпьем. Правильно. Этот человек алкоголиков на дух не переносит. Работает в МГБ Молдавии. Коля, ты сейчас удивишься. Добрый день, Николай Максимович. С вами мы тоже, кажется, встречались. Здрасте. Сметливый ты человек, Николай Максимович. Так до сих пор и не понял, на кого вы все работаете? Да. Ну что, старые друзья. За встречу? За встречу. Ну, что принесли? Вот. Что такое? Ларец с инкрустацией. Рудниченко резал. Он у нас большой мастер. Да. Что, издеваетесь? Ты как, это, там внутри ключи от трофейного «Опеля». Молодцы. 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 Ну, покурите пока здесь. Не, налей. Слово предоставляется первому секретарю ЦК Компартии Молдавии Леониду Ильичу Брежневу. А теперь, дорогие товарищи, по случаю праздника трудящихся, мне хочется поднять тост за молдавских строителей и за всех тех, кто им помогает строить наш новый советский Кишинев. Сал, вот видишь, Коля, как хорошо, что мы эту машинку сохранили. Угу. Peu de temps après cette rencontre, l'unité de génie militaire numéro 5 étend ses ramifications pour devenir une organisation comptant plus de 400 employés et 20 divisions dans les territoires de l'ouest de l'URSS. Les fraudeurs ont des contacts à tous les niveaux des organisations politiques provinciales et de district, et même dans certains organes centraux du gouvernement. Давайте, ребят, поможем, да. Деньги летают, у меня в руках пустой чемодан. Оглянулся, эти два архаровца уже ко мне рулят. Я на майора. Майор за волыну. Я к нему. Отдаю ему под командование пионеров, пассажиров, ставлю боевую задачу. Собрать все деньги. Все до единой купюры.
Сам возвращаюсь к милиционерам, выставляю их поцепление. Не успеваю возвратиться, все деньги собраны. Ни одной бумажки не пропало. Все-таки хорошо, что у нас такой сознательный народ. Да, Коль? Питая Людвига давно не видел. Он что, в запое? Ты с ним поговорил? Хрен ли мне с ним разговаривать? Я его на 6-м складе запер. Пускай чухается. Чего? Как запер? Так. Перед вылетом. Перед вылетом? Это сколько времени прошло? 10 дней. Да ты что творишь, гад? А? Это же закрытый склад. Туда без спецразрешения вообще никому нельзя. Да там больше месяца уже никто не ходит. Ну и что? Чего ну и что? Он же наш товарищ с тобой, Юра. Нахер мне не сдался такой товарищ. Он только водку жрать гораст. Сколько он уже денег пропил? А в горкоме Карабач на 70% подняли. Да пошел ты со своим горкомом. Хрен им, а не деньги. Понял? Коля, нельзя так с этими людьми. Ты что, со мной спорить будешь? Я все сказал. Ну, я посмотрю на тебя, герой. Людвиг, прости, я не знал. Ну, прости. Слушай, ну, тяжелый такой ты. Ну-ка, давай, постоим. Держишься? Ага. Ага. Фу. Так, деньги эти жене отдашь. Понял? Пошли. Осторожно. Мы разошлись с ней. Ай, на днях была тут у меня. Приходила, сказала, если не заплатим, всех сдаст. Вот так. Что делать будем? Что делать? Заплати ей. И все. Мы же не бандиты, чтобы там... Ну, правда? Мы не бандиты. Правда. Ну вот и хорошо. Ну вот и хорошо. Mais Ludwig Rudnichenko ne remet pas l'argent à sa femme. Il part plutôt en vacances. Peu après, le bureau du procureur militaire reçoit une lettre anonyme. L'auteur rapporte qu'ils ont été floués et qu'ils n'ont pas été payés depuis des mois. Une fois que Pavlienko cesse ses paiements, le conseil municipal cesse à son tour de protéger les fraudeurs. La plainte parvient au sommet pour aboutir sur le bureau de Kliment Voroshilov, maréchal de l'Union soviétique. Ils ont commencé à démêler les fils de cette affaire apparemment sans grande importance pour découvrir que l'organisation elle-même était criminelle. Ils se sont ensuite rendus compte qu'elle opérait dans 5 républiques soviétiques. Une organisation a donc été créée pour se charger de la détention des criminels et des hauts fonctionnaires impliqués, plus précisément de l'arrestation de Pavlienko et de ses proches complices. L'emprisonnement de Pavlienko fait grand bruit dans les coulisses du pouvoir. Surtout, cette affaire risque de compromettre les plus hauts fonctionnaires de Moldavie, où les activités de l'UVS 5 sont les plus importantes. Staline en avait assez de toutes ces répressions. Il a décidé de s'intéresser de plus près aux travaux ménagers, c'est-à-dire à la corruption. Si Pavlienko avait fourni des preuves sur l'une de ces affaires, Léonid Brejnev lui-même aurait été mis en cause. C'est désormais dans l'intérêt de tous que Pavlienko garde le silence sur ses relations, autant celles qui le protégeaient que les hommes de la garde rapprochés de Brejnev. Иди там, смотри. На черный день спрячете. Личного досмотра не будет.
Я сделал, как ты просил. Ну, теперь твоя очередь. Понимаешь, что все нужно брать на себя? Берешь все на себя. Масштабная диверсия нам тут не нужна. От судьбы не убежишь, Павленко. Я не смог, так другие шлепнут. Ну, стоило тебе так брыкаться-то? Я не брыкался. Я бодался. Ты что, идейный, что ли? Что ты там пишешь-то? Дочке. Приговор-то я в камере могу себе написать. Посмакую. Не исполняйте, полковник. Pavlienko se rend compte que ceux à qui il avait obéi servilement pendant toutes ces années dépendent maintenant de son témoignage. Il profite de la tribune de son procès pour activité contre-révolutionnaire pour faire une déclaration politique. Pavlienko a dit « C'est vrai, nous formions une organisation criminelle. Nous avions de faux papiers. Nous avons fait du détournement de fonds. Mais nous n'étions pas contre-révolutionnaires. Bien au contraire. Nous avons construit des routes et des infrastructures de qualité pour ce pays. Nous n'étions absolument pas contre-révolutionnaires. » Il niait catégoriquement cette accusation. Le procès de Pavlienko ne touche pas seulement les instigateurs de l'unité UVS. Leonid Brejnev perd son poste en Moldavie pour occuper un emploi sans grande importance au ministère de la Défense de l'URSS. Nous sommes allés à Moscou, à la prison Boutirskaya. Il y avait une grande pièce avec une longue table de bois. Mon père est arrivé. Il portait un uniforme militaire, sans insigne, bien sûr. Il ne s'en rendait peut-être pas compte, mais il avait l'air complètement abasourdi. Ma mère m'a dit « Va embrasser ton père ». J'ai couru vers lui. Je me souviens très bien de son visage, mais je ne me rappelle pas de quoi nous avons parlé. C'était terrible. C'est probablement l'un de mes pires souvenirs d'enfance. Le verdict dans l'affaire de l'unité UVS tombe après la mort de Staline en 1954. Tous les accusés sont condamnés à une peine de prison allant de 5 à 20 ans. Seul Nikolai Pavlienko reçoit une sentence plus sévère. Il est condamné à mort devant un peloton d'exécution. « 15 ans plus tard, Yuri Konstantiner, son complice, est libéré de prison. Ce que le destin lui réserve est aussi surprenant que le succès de la fausse unité de génie militaire numéro 5. Mon père a passé 15 ans derrière les barreaux pour une accusation d'activité contre-révolutionnaire, ce qui était effrayant. Après sa libération du camp, il a travaillé dans une usine. Comme dernier emploi, il était directeur adjoint des affaires générales. C'était une usine militaire qui comptait environ 6 000 employés. Parvenir à un tel poste au bout de 10 ans, pour un homme ayant été condamné pour une accusation criminelle aussi grave en Union soviétique, sans aucun appui de quiconque haut placé, c'était tout simplement impossible. Personne ne saura jamais pourquoi Pavlienko a décidé d'assumer l'entière responsabilité de la fraude, ni quels autres individus de haut rang il a protégés. Mais une chose est certaine, une voiture attendait Yuri Konstantiner à sa sortie de prison. Et il a été conduit quelque part où les réponses à ces questions étaient fort probablement connues.
l'instant, les imposteurs vendent leur butin de guerre et décident de prendre chacun leur chemin. Mais Pavlienko manque de chance. En raison de la dévaluation du rouble en 1947, il perd presque toute sa fortune. Что с тобой, аппетита нет, что ли? Ну-ка. Ну, 100 грамм у нас есть. Че на работу не пошел? Обойдутся. Пап, дядя Юра приехал. Ну, вы принимаете гостей? А вот аппетит пришел. А? О! Дело у меня к тебе. Сначала выпьем, я тебе все растолкую. И за дело. Constantiner propose à Pavlienko de se lancer dans une entreprise semblable à celle qui leur a si bien servi pendant la guerre. Mais cette fois, il bénéficierait d'une protection très importante, le toit, comme il l'appelle. Son ancien associé se laisse facilement convaincre. Un mois plus tard, la famille Pavlienko déménage dans la ville de Lvov. Ici, les fraudeurs sont de nouveau réunis sous le même acronyme que pendant la guerre, UVS 5. Le chaos et l'anarchie qui règnent en cette période d'après-guerre dans les territoires de l'ouest de l'URSS procurent un sentiment de sécurité aux hommes de Pavlienko. Les affaires sont florissantes et rapidement, l'unité UVS 5 ouvre des divisions en Estonie, en Biélorussie et en Moldavie. Pavlienko avait bâti des relations avec des officiels du gouvernement et de l'armée, des particuliers, des officiels civils et des commissaires militaires, essentiellement grâce à la corruption. Dès qu'il sentait que quelqu'un pouvait se laisser corrompre, il commençait par lui offrir un repas, du bon vin et des cadeaux. Il s'agit parfois d'un pot de vin, ou du charme de Constantiner, ou simplement de l'autorité qu'inspire l'uniforme. Pavlienko sait s'y prendre pour obtenir ce qu'il souhaite. Il établit des relations de plus en plus élevées dans la hiérarchie, particulièrement en Moldavie. Ты прям дождаться не можешь. Так, погоди, Людвиг. Сейчас все придут, все вместе выпьем. Правильно. Этот человек алкоголиков на дух не переносит. Работает в МГБ Молдавии. Где я тебя откопал? На рынке. Это Наиль. Это он нас форму обрадовал. Ага. А что сразу майора? Попроще ничего не нашлось? Так твой друг сказал, так солиднее нужно. Так это я про колонну говорил. Про технику. Нам под строительную часть косить надо. Так, ладно. Щеглов, погазуй здесь и посигналь. Для солидности. А вы туда-сюда покатайтесь, как будто целая армия входит в город. Понятно? Надо суеты побольше, ребята. Суеты. Я пошел. Погоди, погоди. Ага. Погоди. Давай, сало не забудь. Ага. Ребят, пацаны, суеты побольше. А? Будет тебе суета. Дипломатизм не забудь. Ну что? С Богом. С Богом. С Богом. Да что ты крестишь, бусурманин? Заводи, Наиль. L'enthousiasme manifesté par Pavlienko, ajouté au présent qu'il offre à ses supérieurs, suffit pour lancer les opérations de l'unité UVS 5. Le commandant de Kalinin accepte même de fournir du personnel militaire en convalescence à l'unité de génie de Pavlienko. Pavlienko et ses acolytes ont réussi à exploiter les failles et les lacunes du système socialiste. Ils ont appliqué les méthodes de gestion capitaliste les plus radicales de l'époque. Ils agissaient essentiellement comme une entreprise capitaliste.
Les premiers contrats de l'UVS-5 consistent à construire des bunkers et à creuser des tranchées. L'empressement de Pavlienko à remercier ses clients permet de huiler les rouages, tandis que la rémunération devient rapidement une motivation supplémentaire. То у тебя печать какая-то неправильная. Ну, неправильная. Виноват. Капитан, у тебя здесь наркомат обороны значится. А должно быть наш родной Гушодор. Слыхал про такую организацию? Так точно. Так... Il s'agit parfois d'un pot de vin, ou du charme de Constantinaire, ou simplement de l'autorité qu'inspire l'uniforme. Pavlienko sait s'y prendre pour obtenir ce qu'il souhaite. Il établit des relations de plus en plus élevées dans la hiérarchie, particulièrement en Moldavie. Ты прям дождаться не можешь. Так, погоди, Людвиг. Сейчас все придут, все вместе выпьем. Правильно. Этот человек алкоголиков на дух не переносит. Работает в МГБ Молдавии. Коля, ты сейчас удивишься. Добрый день, Николай Максимович. С вами мы тоже, кажется, встречались. Здрасте. Сметливый ты человек, Николай Максимович. Так до сих пор и не понял, на кого вы все работаете? Да. Ну что, старые друзья. За встречу? За встречу. Ну, что принесли? Вот. Что такое? Ларец с инкрустацией. Рудниченко резал. Он у нас большой мастер. Да. Что, издеваетесь? Ты как? Это там внутри ключи от трофейного «Опеля». Молодцы. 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 Ну, покурите пока здесь. Не, налей. Слово предоставляется первому секретарю ЦК Компартии Молдавии Леониду Ильичу Брежневу. Et 20 divisions dans les territoires de l'ouest de l'URSS. Les fraudeurs ont des contacts à tous les niveaux des organisations politiques provinciales et de district, et même dans certains organes centraux du gouvernement. Давайте, ребят, поможем, да. Деньги летают, у меня в руках пустой чемодан. Оглянулся, эти два архаровца уже ко мне рулят. Я на майора. Майор за волыну. Я к нему. Отдаю ему под командование пионеров, пассажиров, ставлю боевую задачу – собрать все деньги. Все до единой купюры. Сам возвращаюсь к милиционерам, выставляю их под цепление. Не успеваю возвратиться, все деньги собраны. Ни одной бумажки не пропало. Все-таки хорошо, что у нас такой сознательный народ. Да, Коль? Что-то Людвига давно не видел. Он что, в запое? Ты с ним поговорил? Хрен ли мне с ним разговаривать? Я его на шестом складе запер. Пускай чухается. Чего? Как запер?
Так. Перед вылетом. Перед вылетом? Это сколько времени прошло? 10 дней. Да ты что творишь, гад? А? Это же закрытый склад. Туда без спецразрешения вообще никому нельзя. Да там больше месяца уже никто не ходит. Ну и что? Чего ну и что? Он же наш товарищ с тобой, Юра. Нахер мне не сдался такой товарищ. Он только водку жрать гораст. Сколько он уже денег пропил? А в горкоме Карабач до 70% подняли. Да пошел ты со своим горкомом. Хрен им, а не деньги. Понял? Коля, нельзя так с этими людьми. Ты что, со мной спорить будешь? Я все сказал. Ну, я посмотрю на тебя, герой. Людвиг, прости, я не знал. Ну, прости. Слушай, ну, тяжелый такой ты. Ну-ка, давай, постоим. Держишься? Ага. Ага. Фу. Так, деньги эти жене отдашь. Понял? Пошли. Осторожно. Мы разошлись с ней. Ай. На днях была тут у меня. Приходила и сказала, если не заплатим, всех сдаст. Вот так. Что делать будем? Людвиг! Ты что ждешь? Людвиг! Ты что бузишь? А? Хочешь, чтобы Томка нас всех с потрохами выдала, что ли? Коль, не бзди, а он такой же жених, как и я. Ты же сам говорил, последние денечки гуляем. Чего? С чего ты взял, что последний? Зинка говорит, что беременна. Нам теперь здесь всем выживать надо как-то, Людвиг. Золотые твои слова. Ты что, подслушивал, что ли? Коля, да он же шпион! Поговорим? Сядь, Людвиг. Когда мы отступали, по нашим дорогам немецкие диверсанты под наших же связистов работали. Так вот, пока их не повязали, не столько всякой херни успели натворить. На наших дорогах всякого бывает. То свой, то чужой. Сразу как-то не разберешь. La situation est devenue extrêmement délicate. Pavlienko et Konstantiner sont probablement tous deux recherchés par leurs unités. S'ils se font prendre, ils seront accusés de désertion et jetés en prison. Ils doivent trouver une solution au plus vite. Une fois revenu à la raison, Pavlienko a réalisé qu'il serait traduit en cour martiale s'il rejoignait son unité. Il fallait qu'il réfléchisse. C'est en voyant de l'équipement militaire qui traînait qu'il a eu cette brillante idée. Ты что, всю ночь не спал? Я придумал, Людвиг. А похмелиться есть что? Слушай, если бы они были в форме строителей, выкрутились бы. Кто они? Немцы эти, про которых жених рассказывал. Еще веники запаривают, что? Вот такой каблук для печати контор подойдет? Нормальный каблук. Что за контора-то? Строительная. Строительная контора. Че,
Что творится? Что с дорогами? Сколько техники брошенной? Ну, смекаешь? Смекаю. Ну вот то-то. Вот и твори давай. Понял что? Конечно. УВС. Номер 5. Хорошо. Ты мой сапог не видел? Да. Мародеры. Il s'agit d'un plan audacieux. Mais Pavlienko est conscient que dans les circonstances, l'armée a désespérément besoin d'une unité capable de mener à bien des travaux de construction. Il est possible d'obtenir un statut légitime en se faisant passer pour une sous-division de génie militaire à proximité de la ligne de front. En plus de fabriquer une fausse estampille, ils doivent se procurer des uniformes militaires au marché aux puces et parvenir à obtenir des permis de travail. Après avoir contrefait les documents nécessaires, Pavlienko se rend au bureau du commandant militaire de Kalinine pour ratifier la création de l'unité. Да. Имущество-то у нас как в первом колхозе. Обещали обоз подогнать. Чё кляча тут только одна? Сам ты кляча. Я его с усадьбы композитора Чайковского свел. Серьезный конь. Ты где этого деятеля откопал? На рынке. Это Наиль. Это он нас форму обрадовал. Ага. А чё сразу майора? Попроще ничего не нашлось? Так твой друг сказал, так солиднее нужно. Так это я про колонну говорил. Про технику. Нам под строительную часть косить надо. Так, ладно. Чеглов, погазуй здесь и посигналь. Для солидности. А вы туда-сюда покатайтесь, как будто целая армия входит в город. Понятно? Надо суеты побольше, ребята. Суеты. Я пошел. Погоди, погоди. Ага. Погоди. Давай, сало не забудь. Ага. Ребят, пацаны, суеты побольше. А? Будет тебе суета. Дипломатизм не забудь. Ну чё? С Богом. С Богом. С Богом. Да чё ты крестишь, бусурманин? Ты. Вас плохо! Собирай. Tout à coup, une unité de construction et de pavage de route est arrivée. Les secrétaires des comités régionaux du parti ont accueilli Pavlienko avec joie. Il ne faut pas oublier que tout était détruit. Il arrivait au bon moment et ses hommes travaillaient bien. Nikolai Pavlienko et Yuri Konstantiner s'assignent des rôles. Pavlienko est responsable de gérer les travaux de construction, tandis que Konstantiner est chargé de la sécurité. Pendant que les troupes de combat libèrent les villes européennes une à une, Pavlienko et Konstantiner versent des pots de vin à un nombre toujours grandissant de hauts fonctionnaires. En mai 1945, l'unité UVS-5 entre dans Berlin avec l'armée rouge. Pavlienko arbore déjà des épaulettes de colonel et son unité compte plus de 200 hommes. И не надо быстро, надо аккуратно. Поставь его. Бери ящик. Что с вагонами? Будет 8 штук. Мало. Ну где я тебе больше возьму? Так, а что в ящиках? Забирай это. Что в ящиках? Картины. Толкнем их в Польшу. Я нашел настоящие ценители живописи, они... Selon un système bien établi, Pavlienko verse un important pot de vin au commandant militaire de Berlin, ce qui lui vaut en retour l'autorisation informelle de transporter son butin de guerre. Mais les relations sont de plus en plus tendues entre Pavlienko et Konstantiner.
Значит, золото и марки меняем в Гродненском банке на советские рубли. Половину обмениваем. Почему половину? Потому что половину. Коля, мы победители. Победитель получает все. Коля, у нас законные права на репарацию. Пускай платят, суки. Это кто? Да ну его, сволочь старая. Кто это? Плотнее там, плотнее. Ну, наши ребята помяли его девку, я не знаю, кто она там, дочка, внучка. Что? Коробки потом коробки, сначала картины. Я не понял. Что? А, ну она припадочная оказалась. В общем, копыта отбросил. Теперь это ходит, скулит здесь. Жалуется всем. Гоните его! Юра! Слышишь? Ты прогони! Юра! Что? Юра! Что? Мы же вроде не бандиты. А, Юр? А кто? Репараторы. Юра. А? Виновных сам расстреляет. Son poste. Il sait que le NKVD se montrera impitoyable envers lui. Тем просторам два сокола ясных вели разговоры, а соколов этих люди все узнали. Первый сокол Ленин, второй сокол Сталин. Вот, Тома, этот сладкий цветок тебе. Спасибо. Как настоящий. Коль, а ты мне что подаришь? Ну, покажи. Ты прям умелец, Людвиг. Ладно. Я однажды штамп из каблука вырезал. Ну, так потом себе билет в кино печатал. Слыхала я про эти билеты. Я тебе что-нибудь стоящее подарю. Так, чтобы на черный день, и чтобы продать можно было. А? Вот такой я человек. О, а это кто? Знакомый наш. Жених мой. Мы с ним в госпитале познакомились. Немцы пришли, и мы бежали вместе. Юрий Константинов. Бывший авиатехник и бездомный Юрий. Слышь ты не на своей грядке пасешься. Павленко. Людвиг, на секундочку. Мы сейчас придем. Людвиг. Ты что ждешь? Людвиг. Ты что бузишь? А? Хочешь, чтобы Томка нас всех с потрохами выдала, что ли? Коль, не бзди, а он такой же жених, как и я. Ты же сам говорил, последние денечки гуляем. Чего? С чего ты взял, что последний? Зинка говорит, что беременна. Нам теперь здесь всем выживать надо как-то, Людвиг. Na une, Pavlienko et Konstantiner versent des pots de vin à un nombre toujours grandissant de hauts fonctionnaires. En mai 1945, l'unité UVS-5 entre dans Berlin avec l'armée rouge. Pavlienko arbore déjà des épaulettes de colonel et son unité compte plus de 200 hommes. И не надо быстро, надо аккуратно. Поставь его. Бери ящик. Что с вагонами? Будет 8 штук. Мало. Ну где я тебе больше возьму? Так, а что в ящиках? Забирай это. Что в ящиках? Картины. Толкнем их в Польшу. Я нашел настоящие ценители живописи, они...
Selon un système bien établi, Pavlienko verse un important pot de vin au commandant militaire de Berlin, ce qui lui vaut en retour l'autorisation informelle de transporter son butin de guerre. Mais les relations sont de plus en plus tendues entre Pavlienko et Константинер. Значит, золото и марки меняем в Гродненском банке на советские рубли. Половину обмениваем. Почему половину? Потому что половину. Коля, мы победители. Победитель получает все. Коля, у нас законные права на репарацию. Пускай платят, суки. Это кто? Да ну его, сволочь старая. Кто это? Плотнее там, плотнее. Ну, наши ребята помяли его девку, я не знаю, кто она там, дочка, внучка. Что? Коробки потом коробки, сначала картины. Я не понял. Что? А, ну она припадочная оказалась. В общем, копыта отбросил. Теперь это ходит, скулит здесь. Жалуется всем. Гоните его! Юра! Слышишь? Ты прогони! Юра! Что? Юра! Что? Мы же вроде не бандиты. А, Юр? А кто? Репараторы. Юра. А? Виновных сам расстреляешь? Или под трибунал отдашь? Не, если ты сейчас ко мне за помощью, даже не обращайся. Боюсь, откажу. Рука дрогнет в ответственный момент. Своих братишек палить. Как вернемся, разбегаемся. Вот где. Только мне нужны еще вагоны. Отец не умел оставаться равнодушным. Mon père a toujours été un homme sensible. Il n'était pas différent à Berlin. Il avait des principes. Quand il a appris qu'un soldat avait violé une Allemande et que tous les autres étaient au courant, Старые друзья. За встречу? За встречу. Ну, что принесли? Вот. Что такое? Ларец с инкрустацией. Рудниченко резал. Он у нас большой мастер. Да. Что, издеваетесь? Ты как? Это там внутри ключи от трофейного «Опеля». Молодцы. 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 Ну, покурите пока здесь. Не, налей. Слово предоставляется первому секретарю ЦК Компартии Молдавии Леониду Ильичу Брежневу. А теперь, дорогие товарищи, по случаю праздника трудящихся мне хочется поднять тост за молдавских строителей и за всех тех, кто им помогает строить наш новый советский Кишинев. Взял. Вот видишь, Коля, как хорошо, что мы эту машинку сохранили. Угу. Peu de temps après cette rencontre, l'unité de génie militaire numéro 5 étend ses ramifications pour devenir une organisation comptant plus de 400 employés et 20 divisions dans les territoires de l'ouest de l'URSS. Les fraudeurs ont des contacts à tous les niveaux des organisations politiques provinciales et de district, et même dans certains organes centraux du gouvernement. Давайте, ребят, поможем, да. Деньги летают, у меня в руках пустой чемодан. Оглянулся, эти два архарадца уже ко мне рулят. Я на майора. Майор за волыну. Я к нему.
Отдаю ему под командование пионеров, пассажиров, ставлю боевую задачу – собрать... Pavlienko ne touche pas seulement les instigateurs de l'unité UVS. Leonid Brejnev perd son poste en Moldavie pour occuper un emploi sans grande importance au ministère de la Défense de l'URSS. Nous sommes allés à Moscou, à la prison Boutirskaya. Il y avait une grande pièce avec une longue table de bois. Mon père est arrivé. Il portait un uniforme militaire, sans insigne, bien sûr. Il ne s'en rendait peut-être pas compte, mais il avait l'air complètement abasourdi. Ma mère m'a dit « Va embrasser ton père ». J'ai couru vers lui. Je me souviens très bien de son visage, mais je ne me rappelle pas de quoi nous avons parlé. C'était terrible. C'est probablement l'un de mes pires souvenirs d'enfance. Le verdict dans l'affaire de l'unité UVS tombe après la mort de Staline en 1954. Tous les accusés sont condamnés à une peine de prison allant de 5 à 20 ans. Seul Nikolai Pavlienko reçoit une sentence plus sévère. Il est condamné à mort devant un peloton d'exécution. « 15 ans plus tard, Yuri Konstantiner, son complice, est libéré de prison. Ce que le destin lui réserve est aussi surprenant que le succès de la fausse unité de génie militaire numéro 5. Mon père a passé 15 ans derrière les barreaux pour une accusation d'activité contre-révolutionnaire, ce qui était effrayant. Après sa libération du camp, il a travaillé dans une usine. Comme dernier emploi, il était directeur adjoint des affaires générales. C'était une usine militaire qui comptait environ 6 000 employés. Parvenir à un tel poste au bout de 10 ans, pour un homme ayant été condamné pour une accusation criminelle aussi grave en Union soviétique, sans aucun appui de quiconque haut placé, c'était tout simplement impossible. Personne ne saura jamais pourquoi Pavlienko a décidé d'assumer l'entière responsabilité de la fraude, ni quels autres individus de haut rang il a protégés. Mais une chose est certaine, une voiture attendait Yuri Konstantiner à sa sortie de prison. Et il a été conduit quelque part où les réponses à ces questions étaient fort probablement connues.